На канале Чудеса земли. Чудеса Артём. И Вита. И сегодня мы идем жарить шашлыки. Да. Так, надо сделать палки домиком. Вы были крепкие, и надо поджигать. Во. О, воняет. О, воняет. Вот так Вита подпалила. Да. Вот так Вита сделала такой костер. Вита, Я подожду. не надо больше ничего поджигать. Не надо, она сейчас туда дойдет. Вот так. И несмотря на то, что сыро, я думаю, что у нас все получится, конечно. Ребята, что мы нашли? Гадости. Фу, пауки маленькие. Ты это на сырой, ты не сиди на сырой. Блин, маленькие пауки. Посмотрите, пауки. Кто их рожал вообще? Ну вообще их мама, наверное, рожала, да? Слезь, я говорю, Виталин, ты сидишь на мокрой деревяшке. Я эту ветку достала. Их надо убрать, прежде чем эту ветку жечь. Полусонные. Они сонные? Полусонные. Да, медленно, обычно не быстро расползаются. А что же это за такая порода-то? Смотри, какая-то полоса посередине спины. Вот паука. Я не знаю такую породу, ребята. Ой, завалился наш костер. Так, ребята, быстро, быстро, быстро мы сейчас уберем пауков и будем продолжать пытаться делать костер, потому что именно мы пытаемся все сырое, и сделать это очень проблематично. По крайней мере, в выживании в лесу, те передачи, которые мы смотрим, когда сырость, и они как-то очень быстро разводят костер, на самом деле это сделать не так уж и просто. Все, я выключаюсь. Ребята, мы наконец-то разожгли костер. Вот слышно вам или нет, там где-то наверху кричит сова. На меня накрапывать начал дождик, то есть потихонечку, да, начал накрапывать дождик. Костер мы наконец разожгли. Вот у нас какой прекрасный костер получился. И то разожгли мы его как? Потому что Виталиночка вспомнила, что в рюкзаке у нее есть спирт, которым она, аптечный вот этот спирт, которым она дезинфицирует ручки, прежде чем кушать в лесу. И она вот налила туда немножко этого спирта, и благодаря этому он разгорелся. Вот сидит Виталиночка, кушает огурчики. Вот, Тёмочка, расскажи, что ты здесь достал? Тут Видуся собрала печенечки, соломка и 2 мандаринки. Тут у нас есть сало на жарку. Тут у нас, как Галина сказала, тарелочка будет такая. Это Виталина любит, да, эти брать под тарелки себе. Огурцы, как вы уже успели понять. Трескун. Вот у нас есть хлебушек, хамса на жарку, попробуем ее пожарить. Помидорки, черри, да, его называется. И мясо на жарку. И майонез, как я понял. Здесь картошка. Картошка. Да. Ну и картошка. Мандаринку возьму. Дашь одну? Вообще это мои мандаринки. Да. Да ладно, я же не жадна. Спасибо. Ну, моя умничка, да, она не жадная.
Упала, дай графу. На, вот. На. На то. Ну не ногами. Я- Ну так найдешь, ладно. Покажи. Вот. Вот. Вот, ребят, сальцо. Все. Вита ручку вымыла спиртиком. И хлебушек. Мясо наше промариновалось, так что сейчас мы дожарим помидорки. Будем. Какая вкуснота. А тут с хлебом соленая сода. Да, все, до свидания. До свидули. Что там горит? Что я там увидела? Ребят, а вы лайки поставили? Нет, а чего вы ждете? Ставьте лайки. А вы подписались? Подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, чтобы вы первыми если наше видео. И продолжайте просмотреть. Вида не хотела Тёму перебивать, но эмоции прямо на лице отпечатывались. Наша курочка. Не надо, сейчас все завалится. Жарится наша курочка, а сверху как раз сохнут бревна, которые будут нам освещать путь, освещать вот здесь вот, когда мы будем собираться, потому что уже сейчас темнеет. В телефоне, как всегда, намного ярче, чем это. Смотри. Ого. Как будто день в телефоне. Обед. Обед, да. А уже Вечереет. да. Сейчас. Граф пошел за тобой.